наша очередная здоровая среда. Меня зовут Наталья Таранжина, я доктор, диетолог. И сегодня я буду ведущая нашего мероприятия, долгожданного. Тему, которую мы осветим сегодня, очень важная. Мы поговорим вообще о кашле. И было заявлено, как с ним бороться, но я бы сказала даже не то, что бороться, а как, может быть, избежать кашля и как с ним быть, чтобы он нам не мешал жить. Справляться. Справляться, да. И с нами наши доктора, каждый, я думаю, еще пару слов о себе скажет, представится. Вот. И самое главное, вот, что, я думаю, мы хотим до вас сегодня донести, почему возникает кашель, что это такое, почему многие неправильно вообще понимают сам по себе кашель и что с ним делать. Вот. И как сделать так, чтобы действительно он нас не беспокоил. В том числе с помощью нашей продукции компании Синьшень. Вот таким образом. И прежде чем всем предоставлю слово, я все-таки пару слов скажу на правах ведущего, что такое вообще кашель, да, когда возникает. И если вы помните, в прошлый раз, кто смотрел нашу предыдущую среду, мы говорили о различных проблемах, которые возникают в верхних дыхательных путях. С носом, да, когда проблемы там, насморки и прочее. Так вот, сегодня мы больше остановимся на нижних дыхательных путях, это то, что ниже гортани, бронхи, трахея, мелкие бронхи, вот это вот. И так как все-таки мир идет вперед, все меняется, все интегрируется, и сейчас вот, необходимо комплексное понимание с точки зрения вот, Востока, Запада, к любой, да, ситуации, к любой проблеме. И здесь надо какое-то медицинское образование иметь. Что нужно понимать про кашель? Конечно, кашель, вот, когда возникает, мы настораживаемся. Особенно, когда кашель у ребенка. Мы отдельно сегодня с педиатрами поговорим на эту тему. Так вот, сам по себе кашель – это не хорошо, не плохо. Вообще, это защитная реакция организма. Таким образом, организм пытается освободиться от каких-то вредных веществ, которые попали в нас и которые там быть не должны. Как он возникает? Вот представьте, у нас есть там, да, бронхиальное дерево, трахея, бронхи, дыхательные пути. И если что-то там раздражает, какое-то воспаление идет, инородное тело попало, пыль, может, какая-то попала, частички пыли, и хочется избавиться от этого всего. Что происходит? Очень интересный момент происходит, кстати. Идет вот этот сигнал раздражения со слизистой оболочки по нервным окончаниям в головной мозг, продолговатый мозг. Там есть такой кашлевой центр у нас. Поступает оттуда команда обратно на дыхательные пути, и организм делает интересный момент такой. Перекрывает на какую-то долю секунды полностью голосовую щель, полностью дыхательные пути перекрываются. В это время в нижележащих отделах скапливается большое количество воздуха и повышается давление в десятки, в сотни раз за какие-то доли секунды. И потом, когда достигает такого максимума, на высоте вот этого вот напряжения резко открывается голосовая щель, и весь этот воздух с тем, что там пристало к стенкам бронхов, трахеи, выбрасывается наружу. Представляете, какая реакция интересная? А мы даже об этом не знаем. Это все происходит очень быстро и автоматически. Это защитная реакция. Но, естественно, если этот процесс происходит долгое время, что-то раздражает наши, да, бронхи, то это уже нас начинает беспокоить. И об этом мы сейчас поговорим, почему это возникает, и почему это чаще возникает именно в осеннее время, и как это связано с каналами, с меридианами, опять же, каким образом помочь организму освободиться от того, что вот там накопилось, да? Об этом мы сейчас и поговорим.